вышла на пробежку. Здесь вообще очень здорово. Давай, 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 давай. Мы греемся. Нам тут дали плед. Сидим, разговариваем, общаемся про дачи. Кстати, дача такая рабочего стиля. Про виды дач. Есть два вида дачи. Есть два вида дачи. Одни дачи рабочие, а другие дачи отдыхающие. В общем, два вида. Для отдыха? Для отдыха и для работы, да. А есть третий вид? Какой? Для работы и для отдыха. Все вместе? Да, видишь, я же тут отдыхаю, я не работаю. В том, чтобы приехать, да, там, собрать урожай или что-то посадить, да? Угу. А есть дачи, которые вот конкретно ты живешь. Вот просто живешь целыми годами, да, и можешь вообще не заниматься Веками этим даже, урожаем. да? Да, и можешь даже вообще урожаями не заниматься. Я понял. Ну вот смотри, допустим, у моего отца, да, ты там не был. Но я тебе могу сказать так, что у него там стоят два маленьких домика и большой участок грядок. Что там, что растет? Там огурцы, помидоры, смородина, крыжовники, малины, все, короче. Не знаю, это работает, он нет. И сразу видно, что это рабочая дача, где по большей степени ты приезжаешь туда, чтобы собрать урожай и посадить. А у Вити какая? У Вити дома поработал, ну то есть можно там даже не работать. Не работает. Ну, ты знаешь, ты видел. Ну. Пипец. Пэц? Пипец мы были обезбашенные. Мы брали квадрик, который был полностью вообще не зарегистрирован, без номеров. Это только до меня дошло, наверное, может, через месяц, через два, когда мы уже покатались. Через 5 лет. Я только даже сейчас осознаю то, что мы по городу катались и говорили, вот тетя мне говорила, то, что вот Ульян, он не зарегистрирован, да, и все такое. А я как-то, да, ну, как-то мимо ушей. Ульяна поедет на лошадках кататься. Уже приехали на... О, боже мой, блин, Жень, неужели я эту живую вижу? Слушай, такое ощущение, как будто вообще не настоящий. Сегодня буду кататься. Блин, ты такой пёсик. Охраняешь, что ли? Последний раз я, наверное, каталась 2-3 года назад. Смотрите на моего жеребца. А это мальчик, девочка? Девочка. На девочке. Девочка на девочке. Я в предвкушении. Приятного аппетита, девочки! Where you from, nigga? Fuck who you know. Where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga? This mad city I run, my nigga. If Pyrus and Crips all got along, they probably got me down by the end of the song. Смотри, какое. Он не клюнет на меня? Прикинь, если он клюнет. Ну подойди. Да мне кажется, мне прям в лицо сейчас. Ну и ладно, на видео запустим. Всем привет! Какое настроение? Я сейчас выдвигаюсь на день рождения к одному знакомому очень. Мы с ним раньше вместе работали. Это марафон бега. Вон ты в будущем в красном. Ждет мясо. А он уже кушал? Нет. Что-нибудь спроси. Арбуз. У нас просто кот обожал арбуз.
Иришка, передай привет. Кому? Привет, народ! От невыспавшейся Иришки. Что, стримишь там? Готово. Сейчас себя увидим. На YouTube-канале. Компьютер у них уже был установлен. Ты уже Вот на самый главный повод. Я уверен, там не один. Не один такой. Короче, всю компанию прошел просто в ух на одном дыхании. У нас намечается кальян. Не знаю, может они сделали. Кто у нас главный кальянщик? Мироха! Тюни. Леня там. Тюни. Никогда не вкладывал. Делают кальян. Кстати, с каким Давай, вкусом? Мироха. Мироха раскуривает. Дружба дружбой, а Вкусно, бизнес вкусно. врозь. Попробуй, кстати. Спасибо. Ну ты там сколько уже стоишь, конечно. подкинули бы они Нет, там, видишь, там дело в том, что, ну, во-первых, они Просто атмосферно. Except when we in traffic and tragic happens, that shit ain't no threat. You moving backwards if you suggest that you sleep with a tech. Go buy your chopper and have a doctor on speed dial, I guess. Mass City. And down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Where your grandma stay, my nigga? This mad city I run, my nigga. If Pyrus and Crips all got along, they probably got me down by the end of the song. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear yak, yak, yak. Except when we in traffic and tragic happens, that shit ain't no threat. You moving backwards if you suggest that you sleep with a tech. Go buy your chopper and have a doctor on speed dial, I guess. Mass City.